Yeah, and the same pastime when Chatusan, they are telling Bhagavat Katha, you know, when they are telling Bhagavat Katha, telling what is the fruit of Srimad Bhagavat Katha. Well, this is Golok from Golok Vrindavan, Radha, Krishna, all Sakha, Sakhi, all this, all, this is the SOSCS, they are manifested. You know, this is the power of Srimad Bhagavat Katha. Telling this, the, what is the fruit of Bhagavat Katha? Fruit of Bhagavat Katha is the Himself, Lord, he gave to Darshan. And what happening, you know, this is the fruit of Bhagavad Gatha, glory of Bhagavad Gatha. You know, all human become their liberated. Even they are, who is the some birds and animal, insect, they are also liberated from the power of the Bhagavad Gatha. Итак, в двух Пуранах мы рассматриваем, где говорится о славе Бхагаватам. И там описываются две истории. Одна история как раз про этого Дундакари, который получил освобождение в результате слушания Бхагаватам. А вторая история, которая ярко описывает славу Бхагаватам, это история четырех кумаров, которые рассказывали Бхагаватам. И Махарадж говорит о том, что что является настоящим результатом Бхагаватам. Настоящим результатом Бхагаватам является то, что сам Кришна со своей дхамой и со своими спутниками проявляются и даруют свой даршан. Вот это настоящий результат Бхагаватам. И при этом получают освобождение даже не только люди, а все живые существа, и животные, и птицы, и насекомые, всем. Yeah. And this is telling the second there glories of Bhagavat telling when Narada he came to, you know, when Narada came to Vrindavan, how he saw, you know, this is one Bhaktadevi there. And the two sons, Gyan Bhairav, there became complete old, you know. They are the complete senseless there. And then Bhaktadevi telling, oh Narada, I am so unhappy. My, you know, this is this material world, mother became the old and son became young. But I am young, my two sons, they become old. So I am so much worried. There can I give life and make youth to my son? Then tell, okay, I can try. They tried this year telling Ved, Puran, Upanishad, Brahma Sutra, even tell Bhagavad Gita also. Too. But even they can wake up. But how they become wake up when they are listening to Srimad Bhagavad Gita? Итак, повествование второй истории. Махарадж рассказывает очень сжато и кратко. Однажды, когда Нарада встретил одну красивую юную деву, он увидел с какими-то ослабленными старыми да, мужчинами. И когда он спросил, это оказалось Бхакти Деви и ее двое сыновей. Знание и отречение, Гьяна и Вайрагья. И она призналась о том, что когда они пришли туда, то во Вриндавану, правда, Махарадж не упоминал, то они ослабели и потеряли силу. И тогда Нарада сказал, я могу восстановить их силами. Я сейчас буду читать Веды, Пурану, Панишады. И тогда он стал цитировать, повествовать об этом. Но не помогло это ни Гьяны Вайраги, даже Бхагавад Гиту он им прочитал, но и это им не помогло. Yeah, now they are coming, they are telling the teaching of this Katha, Bhakti, she have two sons, one is the Gyan and one is Vairagya, they are two sons. Now telling how Bhakti is the two sons, Gyan Vairagya. Well, Bhakti cannot attend to Gyan Vairagya, Gyan Vairagya never gave to Bhakti. But here telling, here, Gyan Vairag, he is not any Brahma Gyan, not any, this Vairag is not any Phalgu Vairag. Yeah? There, this Gyan is the, there, Bhakti Jukta Gyan, you know, Prema Jukta Gyan. And Vairagya meaning, he is the special Anurag for Krishna. Главным образом он рассказывает об учении, об уроке этой истории. Итак, у Бхакти есть два сына, Гьяна и Вайрагья, знание отречения. Но нужно знать, что это за сыновья Бхакти. Это не сухое отречение.
это, например, гьяна, какая там гьяна, юкта, гьяна о взаимоотношении с Господом. И вайрагья отречения, основанное на спонтанной любви к Господу. То есть, когда мы говорим о сыновьях бхакти, это не какое-то простое знание отречения. Это именно связано на основе бхакти, знания отречения. So here is the teaching. If gyan vairag then are youth, then bhakti devi became anabi. That meaning, if you want to give bhakti, if you want to earn bhakti, necessary, you know, if your gyan is not completely, this gyan meaning bhakti gyan, like this you are listening harikatha, this also gyan, how many kind of offense, nama parat, dhamma parat, you know, there is the seva parat, what is the tattva of Gurudev philosophy, who is the Vaishnava, who is the Krishna, who is the bhakti, who is the prema, who is the necessary, about this gyan, you know, necessary, this all, this is shastra gyan, necessary you have. If you have this knowledge, your bhakti became very loose, very weak your bhakti. Такий другой урок от этого можно извлечь о том, что только лишь когда ее сыновья здоровы, полны сил, тогда она счастлива. То есть только лишь когда у человека, например, есть это знание, какое там знание? Знание не имперсональное, а знание писаний, сути этих писаний. Если он знает, что бхакти, бхакти татва, если он знает самбанда бидея прайоджана, если он знает татва, татва сиддханту, правильную татва сиддханту, бхакти татва сиддханту, то тогда бхакти у этого человека будет сильная. Если у человека не достает этого знания, то бхакти у такого человека будет слабое. Yeah, this is the bhakti. And another is the vairagya. Yeah, vairagya. Vairagya is necessary. So Mahaprabhu, you know, tell to Raghunath Das Goswami, you know, when Raghunath Das Goswami once he asked to Mahaprabhu, Prabhu, I want direct listening some instruction to for all lotus face. So kindly give some direct instruction to me. Then Mahaprabhu telling, yeah, bhalana khaiva ar bhalana padiva braja radha krishna seva sarvada gariva. Hirdaya se radha krishna sarvada gariva. Gramya katha na kariva, gramya katha na boliva. Yeah, so Mahaprabhu telling, you know, this is the Mahaprabhu telling essence of all scripture. Mahaprabhu telling, Mahaprabhu telling, gramya katha na kariva, gramya katha na suniva. This meaning, when you each other meeting, you are never taking some mundane talking. Always, you know, Bhaktivinoda Thakur telling, anakatha na kaiva, anakatha na vulya, jaddi milive ani. When you meet to somebody, not telling in mundane talking, always talking about Krishna's pastimes, Krishna katha, devotee's pastime, Lord's pastime, only talking. Na boliva, na kaiva. Yeah? So this is the instruction. And bala na kaiva, bala na puriya. Don't eat very delicious as prasad. Then what happening? Then become more, your senses become more strong. Then comes sense and jai moti is coming. And put this very nice, nice cloth. Then also, how would be somebody looking, not looking at me. How about this sari, this cloth, this very nice. So this is the coming so much. Yeah. Так, также у бхакти другой сын вайрагья. Какая вайрагья делает наши бхакти сильными? Юкта вайрагья. Вайрагья на основе бхакти, не сухое отречение. Когда Рагунат Дас Госвами встречает Чайтанью Махапрабху, то Махапрабху дает ему суть всего знания. Рагунат Дас Госвами попросил о главных личных наставлениях от самого Верховного Господа, того еще, который показывает своим примером, как достичь это. И тогда Чайтанья Махапрабху говорит ему:
никогда не разговаривай на материальные темы. Не старайся разговаривать на материальные темы. Никогда не слушай материальные темы. Если преданные встречаются друг с другом, то лучше всего все говорить о духовном. Лучше все сводить к баджану, все к нашей практике. Далее Махапрабху сказал, что не нужно чревоугодием заниматься, не нужно тянуться к роскошным блюдам, вкусным к роскошным блюдам. Почему? Потому что чем больше человек ест вкусных блюд, тем больше, чем сильнее будут становиться его чувства. Они будут абсолютно неподконтрольны тогда этому человеку. И не нужно стараться носить очень красивые одежды, роскошные одежды. Почему? Говорит, потому что одеваешь сари, говорит, на себя какое-то красивое. И начинаешь, всю твою медитацию будет, кто посмотрел, кто заметил твое сари, заметил, не заметил, как оно, как у тебя лежит сейчас каждая складочка, как замечают там или не замечают. Кто-то говорит, одеваешь на себя какую-то красивую одежду, и все, у тебя на настроение становится соответствующее. Ты, говорит, а если красиво выглядишь, ты 50 раз подойдешься к зеркалу и полюбуешься о том, как ты выглядишь при этом. Это все мешает баджану. So he telling Braja Radha Krishna Seva Manas Kariva. Telling very mindly, you know, mindly always doing service to Radha Krishna always. And this is the for Bairagi, you know, this renowned sense person. Who is the renowned sense, he have nothing, who is the begging something, anyhow maintaining this life and maintaining this life. That for them, always you are mindly always service to Radha Krishna. But who is some householder, they have some money, some everything. What is the for them? That for them necessary to, very difficult to their mindly doing service. Mindly service some situation of high, you know, some high class of Jesus, not very ordinary person. But who is the ordinary person, necessary they are keep room, this is deity, you know, deity, keep this deity. Deity is the ordinary person, the direct Krishna. So Mahaprabhu telling, Vigraha Nahatum Sakhyada Brajanda Nanda. You are not deity, you are himself Lord, you know. Before I told, they are Moscow, why Lord appeared this world? Remembering why Lord appeared this world? Помните, что рассказывал в Москве, почему Господь появился в этом мире? Rana, this is the deity form. Why Lord почему он история за за тем, как он появился в образе божества? Why deity? This is the deity. Why? Почему? Почему? Нарада Муни пришел на Вайкунтху и сказал, что посмотри, как живут падшие души, они совсем не могут достичь тебя. Сделай что-нибудь, и тогда Господь Нараяна сказал, что я нахожусь на Сварге, я нахожусь на Вайкунтхе, я нахожусь повсюду, меня можно достичь, но Нарада Муни сказал, что этого мало, и тогда Господь Нараяна пришел как божество в этот мир. Махарадж поясняет о том, что для разных людей нужно забывать, что разные наставления. Не нужно никогда подражать под людей другого плана. Например, вот эти наставления, которые Махапрабху дал Рагунатха с Госвами, они подходят для человека, который живет в отречении. Тот, который занимается служением в своем уме, то есть он свободен от материальной жизни, он абсолютно свободен от мирской жизни. Вот эти наставления применимы к нему. Не нужно под этот уровень воображать. А говорит, а для тех, кто еще в миру живет, для семейных людей, для них наставлением является дома были божества, чтобы было правильное поклонение божествам в каждом доме. И потом Махарадж попросил рассказать историю о том, как божества появились в этом мире. Ювати рассказала вкратце. Yeah. So always keep the deity, you know. When look this deity, meaning direct you can look this Lord, you know, direct look this Lord. So when do service, you know, making garland, offering prasad,
doing arati, you know, what happening? Slowly, slowly, very difficult to fast situation doing bhakti, you know, grihastha life doing bhakti. But when always you are, you know, Lord's seva, mind easily fixed there. Cooking, dressing, nursing, this way you are making nice sukruti making, make sukruti nice. То есть, говорит, когда происходит служение в уме, естественно, это очень-очень высокий уровень. То есть, а если человек живет семейной жизнью, у него должно быть в центре его жизни божества, которым он и замечательно арати проводит, и вкусные блюда готовит, и украшает, и наряжает, и делает центром своей жизни. Так человек, который живет в миру, ему сложно... ему сложно, это невозможно переключить свое сознание только на ту деятельность, на внутреннюю деятельность. А тут все его чувства используются правильным образом для служения Господу. И поэтому он получает замечательные основы сукрити. Хорошо. So telling this is the and this is the bhakti have two son. Gyan, vairagya. That meaning is the if you want to bhakti, if you have this gyan bhairag to san become strong, you are strong, then your bhakti so strong. And if you gyan bhairag, this is the very weak, then bhakti never, you know, happiness. Bhakti always weeping, you know, bhakti, our heart, this bhakti always very lazy, very unhappy bhakti pishtan. Эта история в Пуранах показывает о том, как бхакти несчастлива, когда у нее слабы сыновья, правильная гьяна и правильная вараги, правильное отречение и правильное знание. Тогда бхакти, она будет плакать, она будет слаба и несчастлива. So, Narad, when he saw this thing, why Narad became so very? Narad, now so very, now he go to everywhere. He try how, he take bow, I try to give to this Gyan Bhairag become youth, you know. Now he become so very, go to everywhere, asking how this Gyan Bhairag become strong. That meaning, what is the meaning? Meaning is the Narad, who is the Narada? Narad the Gurudev. Narad the Acharya, you know, Narad the Acharya. Narad the Gurudev. So they are always try to, how this bhakti became very happiness life. So try to how gyan vairagya became strong. They are always try acharya. If they are not strong, acharya, their gurudev became so much very, you know. Always gurudev, what do you want gurudev Vaishnav? What do you want gurudev always? Gurudev always want how this disciple gyan vairagya became strong, you know. How become strong? If he, this disciple gyan vairagya became so strong, then Gurudev became so happy. Oh, I am very good disciple. Oh, this disciple is the Gyan Vairagya. Come the strong, they are Gyan Vairagya. So then Gurudev became so happy. I Gurudev Acharya. Now telling the how become there, become very strong. But when listen to Bhagavad Gata. Bhagavad Gata is the everything there is. Gyan Vairagya complete fully. They are Gyan Vairagya complete. They are fully in present in Srimad Bhagavad Gata, you know. So if somebody listening Bhagavad Gata, this Gyan Vairagya became strong. And it became strong, then Gurudev, Lord appeared himself, and also Narada became happy also. Другой урок из этой истории в том, что о том, почему же Нарада в такой спешке, с таким воодушевлением принялся искать средства по спасению Гьяны Вайраги. Кто является Нарада в этой истории? Гурудев. В этой истории Нарада это гуру. Он всеми своими усилиями старается поддержать Гьяну Вайраги в своем ученике. И очень радуется, если у него это сильно, является сильными его сторонами. Когда он видит, что о, мой ученик, он, у него есть Гьяна и Вайраги, то у него наступает, он радуется такому ученику, он гордится таким учеником. О, у меня такой замечательный ученик. Чтобы доставить удовольствие Бхакти Деве, Гурудев так делает. Поэтому Нарада, как только увидел, что Гьяна и Вайраги ослабели, чтобы доставить удовольствие Бхакти Деве, он принялся искать средства, чтобы снова дать им силы. И он давал им
пытался давать им самые разные знания. Что говорится в Ведах, Пуранах, Упанишадах? Там дается самое различное. Там идет дарма, артна, кама, мокша. Но не это оживило их. Оживило их только Бхагаватам. Только слушая Бхагаватам, гьяны и вайраги восприняли и обрели полные силы. Хорошо. So now telling this Bhagavat katha, necessary you are very good listener. Necessary, you know. So this Skanda Puran, he telling about how many kind of listener, you know, this Bhagavat katha. Now Induleka, now he explaining how many kind of listener. Больше. Так вот теперь дело стоит за тем, чтобы стать хорошим слушателем Бхагавата. И в Скандапуране описываются категории слушателей с их качествами. И вот сейчас Индулек расскажет нам о разных видах слушателей Бхагавата. Янтали? He wants to speak three kinds. No, three kinds of speakers and three kinds of listeners. Yes, my Guru just told about this. Ну потом туда дополнишь, когда я скажу. Okay, this is after you can tell me. Okay, you are Gurudev telling. This is the tour, this is the everything. Okay, tell. С каких начать хороших респонсов? Новостей. Главных. Значит, существует 4 плохих, 4 хороших слушателя. Тебя не все видят, ты спиной к людям сидишь. Либо вставай, либо нормально сядь. Окей, окей. Существует 4 плохих, 4 хороших слушателя. Направьте на нее оружие. Не, мне пользоваться не смогут. Да, умеем. Существует 4 плохих, 4 хороших слушателя. Сейчас перечислю 4 плохих. Запоминайте все, говорит Махарадж. Например, это такой слушатель, как бык. Такой слушатель, как бык, бык, он ест всякую разную траву и все что угодно. Все что угодно. Он может есть и траву, и морковку, и капусту, и сладкое, и не сладкое, все что угодно, и все ему будет одинаково. То есть и вкусное, и невкусное, он все подряд ест. Надо сравниться с таким слушателем, который слушает все подряд. И все ему одинаково. И ничего, чем он не разбирает, он все одно и то же слушает. Все слушает. Все нравится. Все ему нравится. Это такой вот слушатель. Второй плохой слушатель – это птица Бурунду. Она все слушает и повторяет, но все да наоборот. Все не так, как слушала. Все повторяет, все по-другому, все переиначивает. Значит, третий слушатель – это тигр, маленький тигр. Это это такой слушатель, который, он тоже приходит на катху, он сидит, слушает, но он вечно мешает. Меня вот Нагари часто называла, ты говоришь, маленький тигр. И он мешает всем. Вот. И четвертый слушатель – это осел. Такой слушатель, как осел. Такой слушатель. Носит, мы видим, мы знаем, что ослы, они носят на себе много всяких мешков, и они не могут этим воспользоваться ничем, они просто переносят и все. И такой слушатель, он носит это знание, сам ест сухую траву. Вот это четыре плохих слушателя. И есть 4 хороших слушателя. Например, такой слушатель, как рыба. Мы знаем, что рыба, она не моргает, она у нее глаза такие большие, она все время смотрит. Такой слушатель приходит и очень внимательно слушает. Такой слушатель, как попугай, он слышит и рассказывает потом. Она повторяет. Попугаи, они говорящие есть, они повторяют. А рыба что она делала там? Внимательно слушает. Внимательно. Очень у нее внимательность повышенная.
повышенное, но она не воспринимает, да? Рыба не воспринимает. Нет, это хороший. Это хороший, да. Слушать. Нам нужно быть такими, как рыба. Молчать, как рыба. Молчать и слушать. Вот, попугай, он, да, самое сладкое все выбирает и пересказывает. А такой слушатель, как лебедь, он может отделить плохого от хорошего. От хорошего. Например, да, как лебедь, он от молоко от воды отделяет. Также хороший слушатель, он слушает только хорошую харикатху. Всякую ерунду он не слушает. И такая птица... Суть принимает с каждой харикатхи. А, суть. Молоко. Извлекает суть из каждой. Да, да, лебедь извлекает суть. И птица чакора, чатака. Чатака, чакора. Чатака, чакора, одно и то же. Эта птица, она пьет, она не пьет. Она терпит до того, как будет определенное созвездие. И пьет только именно дождевую свати. Воду, именно в созвездии, да, свати. Она ждет этого, и она страдает, но не пьет ничего другого. Пьет только именно эту воду. Вот это четвертый хороший слушатель. Еще есть урок какой? Урок в том, что нам нужно быть хорошими слушателями, не быть плохими. Кришна катху она слушает, а не слушает мирские разговоры. А только как только Кришна катхали нужно. Ну да, в общем да. Yes, Maharaj, she told for bad listeners and for good listeners. How many kind of katha? Сколько видов катхи? Саттик, раджасик, тамасик, ниргун. Какая разница дальше именно? Разговоры оставить. Yes, no. А? Okay. Are you all? То, что Бляха Диди сказала, это, конечно же, потрясающе, очень здорово и познавательно. Я слышал от Гурудева немного с другой стороны, когда он рассказывал в этом туре о трех типах слушателей и трех типах говорящих. Начнем со слушателей, потому что мы же все хотим стать хорошими слушателями, и таким образом, может быть, мы больше сможем разобраться, что же нам на самом деле делать, когда мы слушаем катху, да? Первый слушателей, если говорить это на примере трех одинаковых кукол, которые продаются на индийском базаре, да? Одна абсолютно идентичная кукла, которая стоит, допустим, там 50 рупий, другая 500 рупий, и третья 5000 рупий, да? В чем же с ним между них разница? Дело в том, что первая кукла, да, или первый человек, который относится к категории самого нехорошего слушателя, это тот, который слушает одним ухом и выпускает все из другого уха. То есть он фактически ничего не запоминает, он просто присутствует на катхе. Второй слушатель, или кукла, которая более дорогая, хотя она выглядит идентично, что же она делает? Она слушает ушами и сохраняет это все в памяти, то есть в эмпирическом знании, знание абсолютно не реализованном с точки зрения практики, то есть сухой гьяной, сухими умственными рассуждениями, да? Вот. Это второй тип слушателя, который так или иначе что-то слушает, что-то запоминает, но не понимает, в чем суть. Не пропускает в сердце. Да, не пропускает это в сердце. А третий вид слушателя – это тот слушатель, который не только все хорошо слушает, который хорошо все запоминает, но он также все это опускает в сердце, и с помощью сердца он это все осознает и извлекает из этого суть. Это третий тип слушателя, которому желательно нам бы всем стремиться, и тогда наша жизнь будет не только более счастливой, но еще и более удачливой, конечно же. Вот. И что касается трех типов говорящих, то первый тип говорящих, это относится, конечно же, к пересказу больше харикатхи, потому что Гурудев очень четко говорил о том, что мы каждый должен проповедовать. Вот. И первый тип говорящего, это тот, кто читает по книге и говорит по книге. То есть он просто пересказывает то, что написано в писаниях. Конечно же, читать книги очень-очень хорошо.
Однако, если мы не обладаем никаким знанием, никаким осознанием, то это принесет не так много результата, хотя тоже приносит результат. Второй тип говорящих – это тот, кто слушал катху непосредственно от святых личностей, тот, кто слушал непосредственно от вайшнавов, тот, кто запомнил то, что он слушал, и пытается это как-то передать, но на самом деле он до конца еще не обладает осознанием. То есть он не до конца это реализовал, но это уже, это знание, этот тип пересказа, он намного лучше, чем просто чтение по книге, потому что из книги мы можем, к сожалению, получить только информацию через призму нашего восприятия, но слушая вайшнавов, мы уже получаем хоть какое-то настроение. И третий тип говорящих, самый лучший, это те, кто непосредственно уже осознали Шабду Брамана, осознали самого Господа, и, как, например, Шукадева Госвами или Нарда Муни, которые говорят катху непосредственно из того, что они видят в своем самадхи. То есть, когда они, допустим, закрывают глаза, медитируют на лилы Господа, и лилы Господа непосредственно открываются перед их взором. Это третий тип говорящих, ну, то есть рассказывающих, самый возвышенный. He told three types of speakers. The first one is reading book himself, more higher. That person who already hearing from Vaishnavas, that it is not perfect, but still more higher, because of even you don't understand everything, you get more. And the most highest who realize the truth, this is the best speaker. And about listeners also. Он знает про listeners, я уже перевела. Okay. Tell you, what is the four kind of katha? Sattvic, Rajasic, Tamasic, Nirgo. Katha слушают также еще в трех гунах и вне этой гуны. Tamasic katha. Это когда человек просто решается, ну, пойду я принесу свое тело на катху и поем прасадом в конце. В раджаси катха – это когда человек больше занят организационными вопросами во время харикатхи, а сам не испытывает желания слушать и сосредотачиваться. В сатви катха – это когда человек регулярно знает о том, как благоприятно слушать Бхагават катху, он обязательно приходит ее, слушает, но она катха закончилась, и ты забываешь благополучно об этой катхе. А ниргун слушание, то есть трансцендентное, нематериальное, духовное слушание, правильное слушать Бхагават катху, значит о том, что ты это прослушал, и ты теперь начинаешь раздумывать об этом, ты начинаешь медитировать на ее смысл и применять в своей жизни. Yeah. Первый про меня. Первое He said меня. First about me. Yeah. Okay. Prasimad Bhagavat Katham Ritam. Blessed Sukhdev Goswami Ki. Blessed Parishit Maharaj Ki. Nitai Gaur Premanande. You can do here finishing, okay? На сегодня Бхагаватам заканчивается. Хорошо. More. Начинаем.